5:36. Идет война, стоим на баррикадах, и что ни час, то тяжелее бой. Идет война без пушек и снарядов, но все как на войне, и стон, и боль. Мы баррикады строили не сами, их возводили нам с той стороны. Врагов не называем мы врагами, но нам, увы, не избежать войны. А на войне бывает очень страшно, и день, и ночь сражаться нелегко. Идет война за души близких наших, и до победы еще далеко. С той стороны бывает бросят камень, чтобы в кого-нибудь из нас попасть. И вдруг земля качнется под ногами. Ударили, но надо не упасть. И кажется такое напряжение, что невозможно выстоять никак. Но мысль мелькнет, что жизнь — цена сражения. И силы прибавляются в руках. Мы иногда смахнем слезу печали. Чтоб слабость наша не была видна. Враги не знают, как в боях не сладко. Они не знают, что идет война. Идет война внутри, идет снаружи. Где фронт, где тыл? Не можем мы понять, зачем она, кому все это нужно, кто нас придет от этих войн спасать. Идет война, стоим на баррикадах, и что скрывать? В сражениях устаем, порой нас обожжет дыхание ада, порой поранит острое копье. Мы раны перевязываем наспех, и снова в бой. Уйти нельзя с войны, сражаться до конца, быть может, насмерть, сражаться до победной тишины. Пусть нет наград и званий нет военных, пусть в бой идем мы не в последний раз, но выстоим, так будет непременно. Придет победа, если Бог за нас. Господь подарит мир в войне духовной, Бог душу сбережет всем мире зла. Господь есть Бог над всеми, всемогущий. Нам только верить, верить надо. Вот и все дела. Аминь.